Маємо на зв'язку е, Віктора Небоженка, політолога і соціолога, директора соціологічної служби український барометр. Доброго дня, пане Вікторе. Здравствуйте, е, пане Вікторе. Ось пристрасті навколо публічного акціонерного товариства Укртранснафта не вщухають ваша думка стосовно цього конфлікту. Ну, вы знаете, если на уровне публицистики и журналистики, не, не, не заходя глубоко, то мы с вами совершенно случайно оказались зрителями на футбольном матче между двумя командами олигархов, которые выясняют отношения друг с другом. С одной стороны, скажем так, а страшно активны коломойские. Которые, э, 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 а с другой стороны, э, анти пакт антиколомойского, группа, антиколомойская группа, так скажем. Она сформировалась два, э, два, месяца назад, две недели назад, открыта в Вене, где э, Ахметов, Пинчук и Фирташ открыто, так сказать, выступили единым фронтом против э, Коломойского. И, в общем-то, э, вчерашнее голосование и вчерашнее выяснение отношений возле государственных учреждений и борьба Коломойского Говорит о том, что, в общем-то, первый раунд закончился не в пользу Коломойского. Но 30 апреля будет второй. Пан Виктор, який, на вашу думку, возможный развиток этого конфликта? Этот конфликт будет увеличиваться и та, и другая страна достаточно сильно, и они будут утягивать средства массовой информации, интернет, обращаться к международной общественности. Повторяю, это чисто э, олигархический конфликт, э, довольно резкий, конечно. И самое худшее, что какую-то сторону придется принять э, э, президенту Порошенко, который тоже, э, как в Филитоне часто бывает, в Одесском, он тоже олигарх, у него тоже 2 миллиарда долларов, и он не хуже их. И, в общем-то, пока в общем-то, он стал на сторону антиколомойского пакта. Посмотрим, на каком этапе он станет в следующий раз. Сейчас Коломойский проиграл, и я думаю, что следующий, следующий э, раунд этой битвы будет 30 апреля, когда американцы затребуют экстрадиции Фирташа в Соединенные Штаты, чтобы дать ему судьбу Лазаренко. Если и тут проиграет Коломойский, значит ему придется постепенно сокращать свое присутствие в Украине.